Добрый день! Представляю вашему вниманию 8 рецептов от кашля. Первый. Капустный лист ошпарить и сразу же смазать смесью меда и соли 1 к 1. Горячим приложить к груди или на спину, но не на область сердца. Сверху прикрыть полиэтиленом и хорошенько укутать больного. Через некоторое время лист можно убрать. Вся смесь впитается в кожу и окажет свое волшебное действие. Второй рецепт. Вареные и печеные груши – прекрасное средство при сильном кашле и удушье. Отвар сушеных груш утоляет жажду при высокой температуре. 1 стакан измельченных сушеных груш залейте пол-литра воды, варите около 20 минут, настаивайте, укутав 4 часа, процедите. Пейте теплым по 100 мл 4 раза в день за полчаса до еды. Третий рецепт. Измельчите 2 спелых банана, залейте 200 мл горячей воды и кипятите 10 минут. Процедите, добавьте мед и пейте в теплом виде. Четвертый рецепт. 10 плодов фиников залейте пол-литра воды и варите 30 минут. Процедите, отожмите, пейте в горячем виде при сухом кашле. Можно сварить 6-7 сушеных фиников в 200 мл молока. Пятый рецепт. 30 грамм изюма. Настаивайте в холодной кипяченой воде 45 минут. Откиньте на дуршлаг. Изюм съешьте перед сном, запивая горячим молоком. Средство помогает даже при сильном кашле. Шестой рецепт. Если кашель у ребенка, натрите на мелкой терке 1 яблоко, 1 луковицу и 1 морковь приблизительно одинакового веса. Добавьте 2 столовые ложки меда. Хорошо перемешайте. Давайте детям по 1 чайной ложке в теплом виде 4-5 раз в день. Седьмой рецепт. Смешайте 2 столовых ложки тертых яблок, 2 столовые ложки меда и 1 столовую ложку тертого лука. Принимайте в теплом виде по 1 чайной ложке 4-5 раз в день. Восьмой рецепт. Огненное молоко от кашля. 10 луковиц среднего размера. Нарежьте кубиками, измельчите 1 головку чеснока, залейте пол-литра молока и варите до размягчения. Добавьте в смесь мяту и липовый мед. Настаивайте 1 час, потом процедите. Пейте по 1 столовой ложке несколько раз в день. Будьте здоровы!